Привет. Воевал? Нет. Борода характерная. Либо священник, либо воевал. Слава Богу, бля. Что, слава богу? Слава Богу, священник. Нет, просто слава богу. Нет, я не мусульманин, если вы об этом. Да ладно, православные священники тоже носят бороды. Перестань. Не, я думал, мне просто не, просто называют все время. У меня борода характерная, как у чеченцев, вы понимаете? А я сам украинец, но русский украинец, и понимаете? Точно так же, как и я. Вот русский украинец. вот понимаете, есть украинский украинец, есть русский украинец. Есть большая разница в этом на данный момент, особенно в нынешней ситуации с как это, блин, с администрацией Дональда Байдена? Ой, Дональда Байдена, а Джо Байдена. Я по поводу сказанного по поводу дальнобойного оружия. Да, да. Ну это же ожидалось. Так, а мне кажется, ничего не будет. Мне кажется, не посмеют. В смысле, вы считаете, что они могут запускать дроны по Рязани, а не запустят? Рак... Нет, не дроны, не дрон... нет, ну, нет. Они запустят ракеты. Нет, нет. Я сам живу, в, как это, в ЛНР. Понимаете? Поэтому я прекрасно понимаю вообще всю ситуацию. А мне написано, что И вы из варвариты. Что... А, ну да. Как это? Не может такого я, я, ду... я, ну, я думал, мы, мы это... с вами соседи. Я из Белгорода просто. Не, вот, а у меня вот Луганская народная республика свободная, блин. Не, ну сейчас его, наверное, в Воронеже. А? Ну сейчас, сейчас. Вы, наверное, в Воронеж. Нет, нет, ЛНР... Луганская ты? народная республика, в, свободная. республика свободная, хорошо звучит. Да это, это первый гимн. Это, это, это за. Зад, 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 это, да. это, это из последнего. Задрочка. Похоже, из, на, это за, похоже из на задрочку последнего. больше. Так это, блядь, в моей академии. Я учился в Академии культуры и искусств. И это лет так 9 назад. Там был просто такой исполнитель, э, покойный уже на данный момент, просто умер от инсульта. Э, Юрий Дерзкий. Дерзкий. И, вот э, и вот он записывали у него эту песню, когда э, пели ее девочки и пацаны. Mm -hmm. вот. mm -hmm. Ну, такое. Mm -hmm. Ну, у вас все в порядке. Ну как, у нас сейчас погромче, чем у вас. Да я знаю. У вас сейчас потише. Да, это сейчас, да. Но мы просто, ну, мы просто 10 лет в этой семье жили. Ой, да, да ладно, да, перестаньте. Ну, Луганск, ну, Луганск ну, от нет. линии фронта находился всегда далеко. Ну мне хотя бы не рассказывайте. Нет, ну, ну не везде. Но везде. Не приятно, Город да, Луганск не везде. всегда находился от линии фронта далеко. Ну да, не так, ну точнее не то, что далеко, я как здесь прожил 10 лет, со времен 2014 года, когда началась заварушка, э, знаете, я вам так скажу, э, ну не так громко, как в Донецке, в Мариуполе, как в других городах, да, но громко, громко было, иногда прилеты бывают. Что Мариуполь, Мариуполь быстро отскочил. Мариуполь начался только в 22-м. Ну, все равно ну, там, там в, тех, в той местности, я имею в виду, не ну, из Донецка, вы понимаете, ну, точнее, Донецкой области. Ну, конечно, конечно. Да, ну, я вы... живу, я еще раз говорю, я живу в Белгороде. География близлежащих регионов мне хорошо известна. Не, ну, а, ну да. Ой, простите, я думал, вы в Воронеже. А это вы в я сказал, власти, что у вас написано, городе. что вы из Воронежа. А как это может быть такое написано? Что за. не, не, не понимаю. Не знаю. У нас <связан> это часто бывает. У нас за счет того, что работают рэбы, у нас это часто бывает. Что работает? Вы живете в Луганске и не знаете, что такое рэбы? Рэбы? Да. Это не еврейские священники. Я не. <связан> а кто это получается? М -м -м. Мусульманские священники. Блин, а знаете, есть такие вот, ну на севере это, ой, я забыл, готы, как они как они, ну не немцы, не не варвары, а блин, там короче у них был тоже такое священие, Готлип или как-то так называлось. Да, да, был. Из не просто мне нравится, как это, ну скандинавская культура и религия. Ну княгиня Хельга, да, княгиня Хельга. Ну, Один, Фрея, Локи, Тор, как угу. бы, ну, такие все боги, ну, боги, Фрейер. Ну, Рэба это, немножко... Рыба, рыба это немножко другое. Ну, а, ну, да, ну, а. Ну, а, когда они, появились? они давно, то есть, существовали до, э, как это, до принятия христианства? Кто, Рэба? Нет, это примерно в середине... Э семидесятых в начале 70-х годов прошлого века. А, а о, извините, я не в курсе, я впервые слышу, просто... Ну, леер, думал, красуха, это... вам знакомы такие понятия, как клеер, красуха, да, да, житель. Тамплиер? Тамплиер, тамплиер. Да, конечно, вы что, я знаю, естественно, что тамплиеров я знаю очень много. Вот как ну, какой у нас с вами интересный разговор получается, знаете, ну очень похоже на... Я не знаю, если вы хотите дальше разговаривать, давайте разговаривать просто, если нет, я пойду дальше, то есть, ну мне интересно с вами общаться, вы образованный человек. Ну да. А как могут боги воздействовать на изменение геолокации? Так, в смысле, поржать вы спросил. Виду, тогда, когда человек переехал в другую страну. Да, а на... здесь, у меня, а здесь у меня показывает Воронеж. Вот как боги могут на это воздействовать, с вашей точки зрения? Нет, ну по поводу интернета вы имеете в виду, как это может быть? Ну, смысле, а, может быть, я с VPN сижу. Да, может быть, я ВПН. Это тоже какой-то какой -то норвежский бог, да? Не, это вы что, не знаете, что такое VPN? Ну вы возможно... же не знаете, что такое РЭБ. А, ну да. А, простите, прошу прощения. Э, тогда, нет, просто VPN это тогда, когда вы заходите с другого государства на своем телефоне, вот вы разговариваете, выключаете VPN и вы как будто там, с, с Нидерландов сидите, mm -hmm. либо с Парижа там, либо вот там с Нью-Йорка Америки там, mm -hmm. вот это вот ну VPN. Ну Может да. быть, вот я включил эту штуку, но у меня Россия показывает, хотя у меня у вас Украина но, показывает. Ноги, здесь Украина. Я с многими людьми разговариваю, У Вас показывает и Украина, и но тут... точная геолокация Воронеж. Возможно, конечно, ваш VPN передал Украину состав Воронеж состава Украины. А? Это наоборот, ЛНР это Россия. У ну, меня показывает Украина и ну, Воронеж. Вы воронеж за Украину? Ну а я, ЛНР, воз, возможно вы, да, возможно вы уже передали Воронеж в состав Украины, это же дело такое. Предателей у нас много, вы что, сумма никуда сумма не я не, не занимаюсь такой ерундой. Не, Это, не, не продаете да, Воронеж. Я думал, продавца Воронежа здесь найти. Бабу, я за Российскую Федерацию. У меня он паспорт одни, ЛНР. У меня три паспорта. Украинский, ЛНРский и российский. А зачем вам украинский паспорт? Ну блин, ну когда была Украина, ЛНР паспорта не было. Ну, сейчас у вас есть ЛНРские и Российский. Зачем вам украинский? Почему вы его не сделали? Как положено по закону? есть. Ну, Он по, при получении российского паспорта положено сдавать украинский, и да и любой другой. Нет, вы не понимаете, нет. Вы, смотрите, нет. А я получал не по украинскому паспорту. По ЛНР. Да, Почему не говорю. сдали ЛНР? Я получал российский паспорт, не по российскому паспорту, а по ЛНРскому по упрощенной программе я его получил за 9 дней. Почему вы не сдали украинский? Я сдал, я сдал 17 а получил... Почему вы не сдали украинский паспорт? А зачем? Вы же гражданин России, любите Россию. А какая разница вообще, что у меня есть дополнительный ну, есть как какой-то момент, да. мало, мало ли чего будет в жизни, понимаете? Uh -huh. Возможно, придется поехать, откуда я знаю, я не знаю. А, то есть вы не очень ну, любите я думаю, Россию? Вы, я думаю, вы как образованный и умный человек, я думаю, вы поддержите тоже мою точку зрения, потому что, потому что, ну, а почему бы и нет, в смысле? Не знаю, там не по... знаю, вызывает... Вот поэтому я вам честно скажу, таких обсовы как вы... Такое... Ну, потому что я военнослужащий армии Вооруженных сил Российской Федерации, и мне не очень нравятся такие граждане, как вы. Мы таких называем трофейными. Потому что вы и туда, и сюда. И туда, и сюда. Да нет, и и да, нет трофейные. Знаю, уклонисты. Я в Белгороде живу, я знаю украинский язык. Вы думаете, нет, знаю. Я не говорю про украинский язык. Когда я про... Да при чем тут -то, то, то, что я разговариваю на украинском? То, что я сейчас сказал, как будто вы не знаете. Вы все прекрасно знаете. Конечно знаю. Я знаю. Ну правильно. Вот я говорю. Таких как ну, вы у нас я, называют я трофейными. Сидят и ждут. Да, кто, кто, же, кто же победит? Россия или Украина? И вот на ту сторону, есть, вот на ту сторону. Так а зачем вам тогда украинский паспорт? Зачем вы его бережете? Ради чего? Объясните мне. Просто... Берегу. По-русски надо говорить берегу. Так вы должны я были его не сдать. Не В соответствии не с не законами не Российской не Федерации, не вы не должны не были не его не сдать. Да не вы не просто не сказали, не когда получали российский, вы сказали, что вы потеряли украинский или сгорел он у вас. Вы просто соврали. Нет, меня вы меня просто не соврал, не соврали а миграцию. Не Конечно, не, не было. Они проверивали, а у вас нет его. Конечно, безусловно. Ну а вы же мне только что сказали, я что он у вас есть. Не по а Зачем вы паспорт? бережете Украину? Давайте вместе сожжем его. А бережу, я причем причем хочу, бережу, я, хочу, бережу, я, я хочу, я хочу удостовериться. Думаете, я бережу, Нет, берегу. По-русски надо да. говорить берегу. Давайте удостоверимся, что вы настоящий гражданин России. Берегу, Давайте вместе удостоверимся. Пиша. Я хочу понимать, у что. Я хочу понимать, что вы не трофейны, что вы не будете завтра предателем и не переметнетесь на сторону противника. Давайте вместе сожжем. С чего вы вообще так, с чего вы вообще это взяли, что я способен на такое? Вы, Но вы же зачем-то храните украинский паспорт? Общаться, вы же зачем-то храните услышать, украинский паспорт? Не вы зачем-то храните украинский так вы паспорт? Вы вместе меня услышите, что я вам говорю. Вы меня услышали, я вам сказал. Он у меня просто лежит. я могу его пойти Давайте, вместе, паспорт, давайте, вот, давайте, давайте вместе это сделаем. Или его. Да, вот-вот. Вот, вот. Вот. Правильно, я Супер. вас абсолютно поддерживаю в этом. Давайте возьмем ваш украинский паспорт и посмотрим, насколько вы любите Российскую Федерацию. Вместе. Я хочу это видеть. Блин, ну... Ну, иначе все похоже на, просто... на пустые слова. Ну, У меня он просто в другую комнату. Ничего я подожду, я никуда не уйду. Ну, ну вы подождете. Конечно, однозначно я вам обещаю. Ну сейчас я тогда повесите, пожалуйста. Сейчас я приду. У меня просто телефон на зарядке, алло. Да-да, я слушаю вас и жду вас. Сейчас, секунду. Секунду, подождите. Экзорцизм. Алло. Да, я здесь. Как вас зовут? Да. Данил. Очень приятно, Данил. Анатолий Ильич. Мне тоже очень приятно. Это, загра... это заграничный паспорт это... вражеского государства. Ой, блин, а, да, да, точно. Ой, извините, блин, опять какой-то. Ну, давайте оба. Как не ну не конечно, не я вам не доверяю, доверяю потому что я столько раз видел, будто будто я не столько не раз видел, я видел не пред... не я столько раз предателей, что, честно сказать, не очень доверяю. Я хочу увидеть, как вы избавитесь. Я не знаю что я одним из них. Потому вот. что вы храните это два паспорта. Вы, хат... вы храните два паспорта вражеского государства. Два. И гражданский Нет, внутренний храните. Когда мне скажут, пойди его сдать, я его с удовольствием сдаю. Так а зачем, зачем он вам? У меня... вас да. уже никто не заставит его сдать. Поймите правильно. Вы уже получили паспорт ну, России. Я вот получил Вы паспорт. уже получили вас паспорт, вас России. паспорт России. У вас есть паспорт ЛНР. Вас никто уже не заставит. Так, я не за... так, подождите, подождите. Когда мне нужно было делать паспорт, я ехал, я брал. После свидетельства о рождении... ЛНР. Ладно, я я согла... Я я, согла... я я согла я я соглашусь, заграничный паспорт. Извините, давайте Извините, уничтожим, я давайте просто уничтожим, просто давайте, не, давай... я просто... не доверяю, просто... не доверяю, просто... Данил. Просто... Давайте уничтожим паспорт заграничный, хорошо? Я согласен не на заграничный. Тем более, что он старого образца, у них сейчас другие, по-моему. Да, хорошо. Подожди, жду, не... жду, Данил. Меня зовут Степан. На Здравствуйте, Степан. Мне тоже очень приятно с вами пообщаться. Наверное, очень много дураков в чат-рулетке этой. Нет, дело в том, что я видел много предателей. Я военный, еще раз говорю. Я понимаю, прекрасно, у меня очень много друзей и погибло, и очень много друзей знакомых служат, и это самое, и если что надо мне просто не сказали идти в военкомат, точнее, мне сказали, а я сказал, что подождите, мне надо поменять фамилию, ну, потому что у меня фамилия отца, а он мне, ну, не особо... Я это хочу, все очень поменять. хорошо, а что с ну, паспортом для него? Вот, Давай. А что, как его, как его уничтожить? Ну, берем даже галочку, берем пепельницу и сжигаем. Да нет, смотрите, давайте я его лучше порву. Зачем его же Давай, я Давай, давай, давайте, упал. давайте, достаточно. Смотри. Покажите, Смотри. что это ваш паспорт. Фотография ваша там есть. Я фотографию не хочу вам показывать, потому что я вам не доверяю. Ну быть. я вас-то вижу. А я не, вам не доверяю. Может вы порвали чужой паспорт. Нет, это мой паспорт. Ну, бабушки, паспорт. Зачем, дедушки. Мне, зачем мне рвать, Бабушки, паспорт. дедушки. Я, Ушедших из жизни. Я вы не, вы не доверяете вообще, какой, к сожалению, к сожалению, да. Я я я, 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 я очень, очень я очень, потому, я очень сильно переживаю по надали... этому поводу, но тем не менее я вам не нет, доверяю. Не, не, никакой вы, ненависти мне, нет. Есть просто недоверие. Извините, пожалуйста, я пойду так. Я не хочу с вами разговаривать. Мои сомнения были извините, не напрасны. Не не вы, порвали, вы порвали такой, вы надеюсь, порвали чужой паспорт. Как у кого-то из умерших ваших родственников. Отца, матери, бабушки, дедушки, да? Нет. Этот э, загранный а паспорт соседей. Я нет, офицер нет. вооруженных сил Российской нет. Федерации. Я офицер контрразведки. Этот э, паспорт в э, соседней с нами в вражеской стране, это паспорт образца 15-летних, образца, образца, 15 образца 20-летней давности. Это паспорт образца 20-летней давности. 20-летней давности. Вам тогда было лет 5. Вы не нет, могли иметь загранпаспорт. С вами Все вы только от вас как козла молока. Я не я не, я не военный. Я, я, я вы не я не военный, военный. Вы, вы конечно для моей Если нужно будет пойти воевать, я пойду. Покажите, если ваш, мне скажут, покажите ваш, ваш гражданский. Покажите ваш гражданский паспорт вражеского Посыпать. государства. все. Хорошо, я услышал. Извините, до свидания. Ну, хоть один уничтожили. Уничтожили. Хоть однией стало меньше. И он же на свой паспорт показал. Но хоть один. Хоть не будут ехать и менять. Но вы бачили.